Здравствуйте. В эфире программа «7 дней», Евгений Смирнов. Сегодня у нас в гостях Николай Николаевич Киреев, заместитель начальника госавтоинспекции Новокузнецка. Добрый день. Добрый день. И Аркадий Владимирович Костерин, начальник отделения исполнения административного законодательства госавтоинспекции Новокузнецка. Добрый день. Здравствуйте. Спасибо, что пришли в студию. Есть к вам вопросы. Предлагаю не терять время и начать. И предлагаю с такой темы изменения в законодательстве. Буквально вот месяц назад, с 14 октября, усилена ответственность за сокрытие номеров транспортного средства. О чем идет речь и что грозит автолюбителю? Так, ну действительно, да, с 14 октября вступили в законную силу изменения в Кодекс Российской Федерации об административных правонарушениях. И для тех водителей, которые скрывают свои государственные регистрационные знаки, наказание, я бы сказал, очень существенно усилилось. То есть введена ответственность за управление транспортным средством с государственными регистрационными знаками, которые оборудованы с помощью применения устройств, препятствующих их идентификации. То есть что это такое, если простыми словами говорить? Под такими устройствами мы будем расценивать различные механизмы, приспособления, приборы, а также иное оборудование, например, там, шторки, электромагниты. И даже в том случае, если в момент фиксации административного правонарушения они не применялись, однако при определенном воздействии водителя они позволяют скрыть государственный регистрационный знак. Можно уточнить, вот опять же, как автолюбитель, и как дилетант в данной ситуации. Вот это сокрытие номеров, то есть это определяется только вот инспектор на дороге может увидеть, или же камера, то есть вот сфотографировала, вот что-то не так с этим номером, передается куда-то сигнал, и начали эту машину искать. Вот можно, да, вот именно поэтому-то и введена ответственность, потому что камеры зачастую не могут идентифицировать данное транспортное средство, поэтому вот и усилили ответственность. Конечно же, это только может сделать инспектор ГИБДД, чтобы идентифицировать данное транспортное средство и привлечь водителя. Вот к таким материалам относится, да, вот у нас имеется такая практика, как продажа рамки на магнитах. Вот если просто вот он поставил эту рамку с этими магнитами, установил и управляет даже с государственным регистрационным знаком, однако не снимал, но это выявил инспектор при остановке данного транспортного средства, водитель будет привлечен к ответственности. А вот, опять же, если это открытая статистика, а вообще часто встречаются в Новокузнецке попытки вот сокрытия номеров? Ну, да. Есть такое? Есть, да? Есть. И такие нарушения, они достаточно часто встречаются, и ежедневно практически такие нарушения сотрудниками выявляются. И мы не отметили, именно, то есть мы проговорили про усиление ответственности, однако я бы хотел подчеркнуть, что если раньше была альтернативная ответственность, или штраф, или лишение до 3 месяцев, то теперь это будет только лишение права управления на срок от года до 1,5 лет. Не, я считаю, это правильно. А вот тогда, не знаю, еще практичный вопрос. Вот раньше бывали случаи, опять же, не знаю, есть сейчас или нет, когда автолюбитель номер ставил под лобовое стекло или там за ветровое, то есть не там, где он должен быть, а вот таким образом. Или даже на край машины вешают. Это можно, это допустимо или нельзя? Это в определенных случаях допустимо, если, вот как вы говорите, на край есть, предусмотренный заводом-изготовителем конструкции транспортного средства, предусматривает установку государственного регистрационного знака не в центре. Это либо это специализированные автомобили, которые там у нас занимаются уборкой там территории. Это понятно, да. Нет, про легковые есть. Там именно государственный регистрационный знак должен находиться там, где предусмотрел завод-изготовитель. Если он установлен не в соответствии, то ответственность наступает к водителю. То есть под ветровым стеклом перевозить госномер запрещено. Это будет образовывать состав правонарушения. Точно так же, как и перевозить его, к примеру, в багажнике. Да? То есть это состав у вас есть номера? Есть, да, в багажнике. Да. То есть это... Ну и вот в связи с погодными условиями сейчас у нас часто встречаются такие случаи, когда водители транспортных средств умышленно не
моют свой государственный регистрационный знак, либо это делают умышленно, когда снегом закидывают. Да, есть такое. И если сотрудник ГИБДД остановил и может это доказать там, с помощью фото, видеосъемки, это как это делается? У нас бывает, что у нас водители помоют автомобиль, а государственный регистрационный знак там часть помыл, часть это грязно, это видно. Или Да, либо полностью не помыл. То есть вот он помыл фары, помыл ручки, помыл стекла, а вот регистрационный знак не помыл. Ну, пена кончилась в этом. Вот это именно, это уже умышленные действия, и за это ответственность. Причем такая серьезная. Ну, вот про ответственность сказали, да. А вот, ну и тогда, чтобы тему с номерами закрыть, есть ли случаи, когда можно двигаться без государственных номеров? Ну, как сказать, оно есть предусмотрено законодательством Российской Федерации. В случае, это когда транспортное средство приобретено, допустим, в автосалоне, сегодня его приобрели, и вам дается 10 дней для того, чтобы данное транспортное средство было зарегистрировано, то есть доехать до госавтоинспекции, там, до сверки, где производится сверка, и зарегистрировать. Если же водитель умышленно уходит от ответственности, это сейчас у нас и 20-й пленум об этом высказался, и мы это, сотрудники ГИБДД, устанавливают, потому что это, допустим, вот если электронный ПТС, видно, когда он был выдан, на кого выдан. И когда у нас начинают переписывать договор купли-продажи, это все фиксируется, мы это вполне видим по электронным базам данных. А также фото-видеофиксация, там у нас имеется такая система паутина, мы можем посмотреть, кто на этом автомобиле, когда передвигался. Да, мы показывали недавно. Вот к фото-видеофиксации тогда предлагаю перейти. Следующая тема. Вот тоже есть некие изменения в законодательстве. Предлагаю вот с общего и потом углубимся. Вот с 1 сентября вступили в силу новые правила для дорожных камер. Вот можно вкратце, что за правила вот, для автолюбителей? Что это значит? Ну, эти правила, они определили и изменили требования к местам установки средств фото-видеофиксации. То есть конкретизировали вот эти требования и в каких конкретно местах могут быть установлены данные приборы. Все это, конечно, делается исходя из анализа аварийности. И в настоящее время такие приборы у нас устанавливаются на аварийно опасных участках дорог. Приближены они к пешеходным переходам. На перекрестках. На перекрестках также могут они быть установлены. В местах, где запрещена остановка, стоянка транспортных средств. Ну, в таких вот моментах. А вот когда, помню, когда только появлялись камеры, то есть, я не знаю, сколько уже, лет 15 больше даже назад, тогда постоянно чуть ли вот начальник госавтоинспекции выступал и говорил, что вот у нас устанавливается столько-то камер, столько-то камер. Сейчас эта статистика в открытом доступе, то есть сколько по Новокузнецку установлено рубежей фото-видеофиксации? Да, эта статистика абсолютно в открытом доступе. На официальном интернет-сайте госавтоинспекции Кузбасса любой пользователь может зайти. И на этом сайте размещены абсолютно все места возможной установки стационарных камер, передвижных камер. Ну вот, к примеру, по состоянию на вот сегодняшний их более 200 таких мест в городе. В Новокузнецке, да? Также эта же информация и продублирована на интернет-сайте дирекции дорог Кузбасса. Так, а вот опять же, ведется ли статистика, какие нарушения наиболее часто фиксируются вот в автоматическом режиме? Ну, да, такая же статистика, она тоже абсолютно не секретная, и также на сайте дирекции дорог Кузбасса она размещена. Но могу сказать, что за текущий период года, 2024, в Новокузнецке камерами фотофиксации зафиксировано практически 500 000 нарушений. Ого. Да, это очень серьезная цифра. Ну, самое, конечно, распространенное – это превышение установленной скорости движения. Таких нарушений более 300 000 было. 500 это, а машин у нас же больше 100, по-моему, 20 тысяч, да, то есть как бы зарегистрировано. Ну, это всего транспорта. Больше 200, чуть больше 200, ну, грузовые, то есть и все считается, да, если... Ага. Ремнями безопасности у нас продолжают не выполнять требования ПДД по пристегиванию ремнями безопасности. Таких нарушений практически около 60 000.
в городе Новокузнецке зафиксировано. Опять же, по-моему, относительно недавно камеры стали, да, вот на ремне. Вот хотел именно про это же обратить внимание, что у нас сейчас комплексы фото-видеофиксации, они современные. То есть, если раньше у нас они фиксировали только там один вид нарушения, могли там 2-3, то сейчас у нас комплексы, они фиксируют разнообразные нарушения, то есть начиная там от превышения скорости, заканчивая там разговором по сотовому телефону в автоматическом режиме. Это и стоп-линия, и проезд на запрещающий сигнал светофора, и даже не предоставление движения пешеходам, и ремнями безопасности. То есть у нас там спектр, он все больше расширяется и расширяется. Так, стоп-линии, как автолюбитель, позвольте спросить. Вот с того момента, как ввели камеры на стоп-линии, об этом было объявлено, прям вот, замечаю, что подъезжаешь к перекрестку, если есть камера, что люди прям останавливаются, не знаю, за 2, за 3 метра до стоп-линии. Вот можно как-то, не знаю, на пальцах, вот что считается пересечением стоп-линии? Бампером заехать или колесами, или же лучше действительно встать за 2 метра, и тогда точно не попадешь? Ну, я думаю, что нет необходимости вставать за несколько метров до этой стоп-линии. Тут нужно понимать, что средства фотофиксации, они и работают, и предназначены именно для фиксирования всех обстоятельств. То есть, если с помощью этого средства будет зафиксировано то, что автомобиль пересек стоп-линию, в том числе путем и пересечения только бампером. Да, нет требования нигде, что нужно пересечь именно колесами. Пересек бампером, есть невыполнение требования правил дорожного движения остановиться перед стоп-линией. Соответственно, наступает ответственность. И опять же, там же все в зависимости от того, на какой сигнал он пересек эту стоп-линию. Там же это все учитывается. То есть там зеленый или уже на... А вот, опять же, еще тогда часто автолюбители, по крайней мере, в комментариях там постоянно пишут, что вот зимой там стоп-линию вообще не видно, то есть, а мне штраф пришел, то есть, как бы, бывает такое? И как быть, то есть... На каждом перекрестке, где оборудовано данным фотокомплексом, имеются сейчас везде установлены знаки, табличка «Стоп». И она четко обозначает, то есть место, где обязан остановиться водитель. То есть за стоп-линию, за знак транспортное средство не может выезжать. Так, вот еще тогда по развитию фото-видеофиксации. Вот вы уже сказали, там ремни, телефоны, там не знаю, что будет в будущем. Видел где-то сюжет, не знаю, применяется или нет, в Москве, по крайней мере, что уже выхватывают, что машина без ОСАГО. У нас вот в Новокузнецке еще такого нет? Нет. Пока, то есть, у нас пока нет, но думаю, что в перспективе мы в том числе к этому придем. Это тоже, это важно, да. Это важно. В принципе... Это затрагивает права других автомобилистов. Да, это точно. Ну, я вот хотел про транспортные средства еще вам сказать, что у нас в Кемеровской области курсируют такие автомобили. То есть они во время движения фиксируют административные правонарушения, и также это все приходит штраф. Так, хорошо. Не знаю, наверное, спрашивать сейчас, где в планах развития фото-видеофиксации, это, наверное, не совсем от вас, да, зависит? Или как вот решается вопрос, вот помимо, вот что вот здесь нужно поставить камеру фото-видеофиксации? Мы даем предложение, то есть согласно анализа аварийности, там, где чаще всего выявляются административные правонарушения сотрудниками, то есть мы предоставляем эту данную информацию, и там устанавливают комплекс. Могу добавить про перспективы для нашего города. То есть в ближайшее время мы ожидаем, что комплексы фотофиксации, которые у нас работают, они начнут фиксировать нарушение правил расположения транспортного средства на проезжей части. К примеру, когда у нас из средней полосы для движения осуществляется поворот налево, направо. То есть это тоже такое нарушение, которое, на мой взгляд, непосредственно влияет на безопасность. И также будет фиксироваться нарушение разметки. То есть вот мы подъезжаем, допустим, к перекрестку, где светофор установлен. Идет прерывистая линия разметки, потом она сменяется сплошной линией разметки. Вот эту линию разметки тоже часто автолюбители у нас игнорируют и начинают перестраиваться, нарушая ее. То есть это тоже в ближайшей перспективе будет выявляться и фиксироваться. Понятно. Так, Николай Николаевич, Аркадий Владимирович, вот следующая тема такая
достаточно серьезно, и предыдущие были тоже, но вот здесь скрытые ДТП. Мы, когда встречаемся в студии с представителями госавтоинспекции, практически всегда об этом говорим. Предлагаю еще раз. Вот насколько проблема актуальна в Новокузнецке, есть ли такие факты, да, и, что называется, можно ли избежать ответственности, если совершил ДТП и уехал? Да, действительно, это у нас наболевшая тема, потому что, как мы уже вот до этого разговаривали по поводу страховок, что владелец транспортного средства не страхует свою ответственность. И вот в связи с этим, мы уже провели анализ, в связи с этим водители стали чаще всего уезжать с места дорожно-транспортного происшествия. То есть, зачастую это, конечно же, это у нас дворовые территории, там, где вот там заехал, поцарапал маленечко, там, и чтобы не платить, не возмещать ущерб, уезжают. Ну и часто же, конечно же, это в состоянии алкогольного опьянения водителя. И у нас в этом году, он как бы уже порядка 3-й год, наблюдается рост. С каждым годом все растет и растет. Ну и число машин растет, опять же. То есть это может быть тоже как-то связано? Нет, оно, конечно же, и число машин растет, безусловно. Но в процентном соотношении число оставления места ДТП гораздо больше растет. Это именно, вот я еще раз подчеркну, да, сделали анализ, посмотрели, то есть зачастую это владельцы не имеют страховых полисов. Ну и, конечно же, еще плюс ко всему, это нагрузка финансовая, потому что если ДТП оформлять, даже идти по страховой, то потом на следующий год у вас все бонусы сгорают, и страховка там в разы возрастает. Повышающий коэффициент включается. Да. Вот. Тем не менее, насколько знаю, опять же, достаточно успешная практика в госавтоинспекции. То есть в подавляющем большинстве случаев вы находите виновников ДТП. Ну, конечно же, да, потому что вот большая часть города у нас сейчас все больше и больше развивается вот видеофиксация, то есть в дворовых территориях. Конечно же, ДТП очень много раскрывается. Подчеркну, не всегда они, конечно, раскрываются, но зачастую, как правило, это не хватает времени на то, чтобы заняться именно данным материалом, не хватает просто рук, вот так можно сказать. Ну, это да. То есть... Потому что всего у нас 2 месяца для привлечения к административной ответственности. Это очень маленький срок. Вон еще. Но если это именно за оставление места ДТП, это 3-месячный срок. Ну, даже за этот период и нагрузка та, которая колоссальная у нас сейчас ложится, материалов, не все, но в большом случае это порядка 70% у нас раскрывается дорожно-транспортное происшествие. Ну, я правильно понимаю, что вот сказали, вы при раскрытии таких ДТП используете камеры управляющих компаний, да, там, торговых центров. Они идут навстречу? То есть, грубо вы запрашиваете запись, то есть вам предоставляют. Или же, как вот там в фильмах сейчас модно, обратитесь в суд, то есть потом я вам по решению суда предоставлю. У нас мы онлайн обладаем доступом ко всем камерам практически города. То есть у нас отделение РОСКО специализированное, которое занимается, в принципе, они имеют доступ практически ко всем камерам. Если даже где-то они у нас там, ну, зачастую там есть, конечно, не зачастую, в крайних случаях есть тех, у которых нет доступа, в случае запроса нам предоставляют эту видеозапись. Это хорошо. И вот опять же тем, кто скрывается, ну, неприятная ситуация. Человек вышел, у него машину поцарапали. То есть, ну, все можем оказаться. Так, в развитии темы скрытые ДТП, сезонные ДТП, даже слова, то есть частично совпадают. Вот, я так понимаю, теплые дни ушли, ушла проблема СИМов, то есть средств индивидуальной мобильности, но вышла сейчас вот темнота на дорогах, снег еще окончательно не лег, то есть и вот сезонные ДТП. Что здесь? Да, это большая проблематика по сезонности. Это у нас, как у нас был март месяц, огромный всплеск, практически в 2 раза рост количества дорожно-транспортных происшествий со смертельным исходом. Так у нас вот сейчас произошел рост, это сентябрь и вот октябрь месяц. Действительно, это вот сезонность, никуда ее не деть. И вот рано темнеется,
поздно светает, черная дорога, люди, как правило, у нас выходят в черной одежде. В темном, да. Да, нет никаких светоотражающих. Плюс ко всему, конечно же, это грязные обочины, лужи, то есть пешеходы вынуждены куда-то там либо выходить на проезжую часть, ну и совершаются на них наезды. Вот именно это большая проблема именно с пешеходами. На сегодняшний день у нас уже 11 погибших пешеходов. Из них 8 по вине пешеходов. Из этих 8, 7 пешеходов – это люди старше от 50 и выше. Вроде опытные люди, да, то есть уже взрослые. Вот в том-то и дело, что как бы вот именно... У нас только один погибший девушка, это на Октябрьском, где без вины ее, то есть произошел наезд на Октябрьском. Ну, то есть это одна молодая девушка, 23 года. Все остальные это у нас от 50 и выше. Ну, вот я, конечно, сейчас, вот мою, как сказать, моя сентенция, то есть, что вот камеры, конечно, на автолюбителей настроены. На пешеходов, ну, точнее, пешехода наказать по камере нельзя, да, то есть, потому что это, ну, немножко уже из другой оперы, хотя иногда, конечно, бы хотелось бы, то есть, что некоторых пешеходов бы, так же, как автолюбителей, вот он неправильно пошел, его камера сфотала, вот на тебе, дружище, штраф, чтобы в следующий раз неповадно было. Ну, это моя точка зрения, то есть, я к вам, вот. Так. Еще тогда позвольте, средства индивидуальной мобильности, вот я задавал вопрос, вот показалось мне, или мое впечатление обманчиво, что этим летом как-то меньше было проблем с ними, чем в прошлом. Или же это мне показалось, и просто вот госавтоинспекция работала, скажем так, не вынося количество в ДТП с ними там в СМИ. Да, действительно, вам не показалось. Действительно, у нас зарегистрировано небольшое снижение, но самое большое у нас плюс в том, что у нас в этом году пока на сегодняшний день не зарегистрировано ДТП на семьи со смертельным исходом. В том году было одно такое дорожно-транспортное происшествие. Но здесь я могу сказать то, что в первую очередь это наша работа, то, что мы каждый день, начиная там, вот как с этого сезона началось, с начала мая, у нас выходили дополнительные экипажи именно с 16 часов до 22, когда вот основная масса людей пользовалась данным видом транспорта. И мы занимались именно выявлением нарушений на ОСИМах. Плюс ко всему, конечно же, нам и компания помогала, ВУШ. Она нам и в том году помогала, но и в этом году они маленько чуть оперативнее в плане того, что они много аккаунтов в том году мы аннулировали, то есть все, то есть если выявляется нарушение, да, если это лицо управляет с нарушением, либо это несовершеннолетний воспользовался, этот аккаунт блокируется, и больше они не могут воспользоваться. Ну да, у нас в том году было 40 дорожно-транспортных происшествий с участием 47, а в этом году 40. Из них было в том году это 5 детей, в этом году только 3 вот пострадало. Так, хорошо. Вот, опять же, тогда позволю, еще есть у нас буквально пару минут. Вот как, такой общий, может быть, вопрос. Вот в целом вы оцениваете ситуацию на дорогах Новокузнецка? Она, ну, из года в год одинаково там примерно, да? Или же сейчас там стало хуже? Опять же, мы не берем причины, почему. Или же все-таки лучше, то есть более ответственно стали автолюбители, по крайней мере, при пересечении тех же перекрестков? То есть вот в целом, как можно? В целом, я скажу, у нас всегда, то есть год на год у нас они разные года. Если в том году у нас мы росли по количеству дорожно-транспортных происшествий и количеству травмированных, то в этом году у нас, если количество дорожно-транспортных происшествий и количество травмированных снижение, оно небольшое, но оно снижение на 9% и 2,9%. Соответственно, то количество погибших у нас увеличилось на 33%, это с 18 до 24 человек. То есть у нас нет такого, чтобы вот прям... У нас сделали дорогу, вроде бы все хорошо,
Люди поехали, стали превышать, Гонять, да. плачевные последствия приводит. Угу, угу. Ну и, конечно же, это вот сейчас в этом году это проблема именно с пешеходами. В том году такой проблемы не было. Обращаемся ко всем и к водителям, чтобы сейчас при управлении транспортным средством быть внимательным на дорогах, чтобы смотреть и понимать, что зачастую возможно появление, нежданное появление, неожиданное появление пешехода на дороге. Ну и, конечно же, к пешеходам не переходить проезжую часть в неположенном месте. Конечно же, это одевать какую-то одежду со светоотражателями, ну и светлую одежду. Ну и, конечно же, всегда смотреть и, как говорится, убедиться сначала, только после этого переходить проезжую часть. Абсолютно точно. Еще вот, добавлю, что вот уважение не только вот автолюбители, но и пешеходы, вы тоже уважайте автолюбителей, но автолюбители, соответственно, естественно, уважайте пешеходов. Тогда вот взаимное уважение, вот и все-таки эти цифры, они должны быть нулем, эти цифры вот ДТП с пешеходами. Правильно? Ну да, конечно. Надо стремиться к этому обязательно. Да, спасибо. Спасибо, что пришли в студию, ответили на вопросы. Мне показалось, было очень интересно и важно. И я надеюсь, что мы эти встречи сделаем традицией, будем повторять. Мы к этому только готовы, да? Спасибо. Мы будем очень рады. И удачи вам в вашей нелегкой работе. Спасибо, до свидания. Итак, это была программа «7 дней». Всего доброго.